Будем открывать снова бумажные сюрпризы. Вот, у нас немножечко осталось, уже новые коллекции готовы, только их осталось только в пакетик засунуть. Давайте выбирать пакет. Давайте вот этот выберем. Из масок выберем. Давайте вот эту девочку выберем. Из вот этих давайте выберем. Ну, давайте вот это. Так, из пазлов давайте розовый. И тут последний остается. Сегодня мы откроем. Ну, давайте начинать. В первую очередь давайте закончим вот эту коллекцию. Сейчас я открою. Ой, за кадром получится. Только потому что сегодня я не смогу показать вам двумя руками. Совсем забыла сказать, что это не стиль, а вот, видите, знак вопроса, что-то такое. Ну, вот, что это? Это такая радуга фиолетового, темно-фиолетового, светло-фиолетового. Такая. Следующий давайте откроем ногти. За кадром. Вау, нам попался мой любимый дизайн Френч. Давайте их всех мы наклеим после уже. Ну, после того, как все откроем. Теперь пазлы открываем. Попался номер 9. С пазлов. Вот. Если не ошибаюсь. Ну да, это 9. Следующие давайте откроем маски. Вот. Открываем. Так, попалась фиолетовая масочка. Вот. Однотонная. И последний пакетик открываем. Это рисунки для срисовки. Нам попался вот такой вот кактус. Вот. Теперь давайте это все клеить. Вот наш с вами каталог. Давайте начинать. Френч первый, ну, в смысле, сейчас, у него немного, вот. Так, сейчас будем клеить его. Это, наверное, дизайн вот номер 1. Сейчас заклеим. Тут я успела подписать, и теперь мы знаем, что это точно под номером 1. Вот так вот прикольно подклеилось. И вот. Следующий клеим пазлы. У нас уже будет, в принципе, слаживаться подряд, так как осталось только 4. Давайте клеить. Вот как нам попалось. Осталось только 3. Я предлагаю завтра уже все остальные открыть, чтобы побыстрее перейти к новым. Дальше маску клеим. Так, где она? Вот. Ой, вот. Клеим. Так, это клеим. И клеим ее рядом с однотонной масочкой. Вот так вот получается. И теперь у нас идет рисунки для срисовки. Так. Давайте посмотрим по этим номерам. Номер 7, значит, на другой страничке. Вот. Давайте посмотрим. Точнее, приклеим. Вот. Клеила первую, но тут 2. Так, ее, наверное, с одной рукой я не смогу отклеить. Да, давайте за кадром. Вот. Давайте наклеим. Так, аккуратненько. Нормально. Одной рукой, левой, когда я правша. Это достаточно хорошо. Давайте сейчас закончим вот эту коллекцию стиль по цвету. Так, это у нас радуга такая. Сейчас отклею. Так, получилось сделать насечки. Я думаю, с вами открою.
насечка упала. Суперски, кажется. Ё-моё, придется открыть без вас. Вот. Сейчас покажу каждую из этой коллекции. Вот. Синий, белый, фиолетовый, оранжевый, зеленый, черный и вот это радуга. Вот, еще раз всем показываю это вот все. Какая вам больше коллекция нравится? Вот лично мне нравятся рисунки для срисовки и вот это. Да, вы уже знаете. Ладно, давайте уже до завтра. Я хочу завтра открыть абсолютно все оставшиеся пакетики. Пока-пока.